Глава 9. Близнецы. Знак полярности. Близнецы, третий знак зодиака, представленный двумя близнецами, символизирует божественную творческую деятельность, которая осуществляется за счет поляризации духа и материи. Различные священные писания упоминают об этом эзотерически, а с астрологической точки зрения это относится к важному аспекту стадии развития индивидуумов, рожденных под этим созвездием. Близнецы – это диаскуры из греческой мифологии. Это общее название Кастора и Палукса, которые после своей смерти были вознесены на небо и увековечены Зевсом, отцом богов и людей. Кастор и Палукс были сыновьями-близнецами Леды, родившая первого сына от своего мужа Тиндария, в то время как второй из близнецов был порождением Зевса, который посетил ее в облике лебедя. От союза Зевса и Леды также родилась Селена, сестра близнецов, которую похитил Парис, после чего произошла Троянская война, которая, как и многие другие мировые эпосы, представляла собой эволюционную драму души во многих отношениях. Несомненно, происхождение близнецов полно глубоких метафизических подтекстов, указывающих на особую стадию человеческой эволюции, когда настоящий дом блудного сына нарушается противоречивыми материальными и духовными привязанностями, что вынуждает его уходить в мир проявления. Близнецы полны мистических возможностей. Близнецы родились от Леды, которая была способна объединяться с материей, представленной ее смертным мужем Тиндарием, а также с духом, символизируемым Зевсом. Близнецы тесно связаны с Еленой, психикой или женским принципом пракрити, который необходим для проявления божественного потенциала. Название «близнецы» указывает на неразрывность двойственности в человеке. Близнецы символизируют излияние той божественной силы, которая вызывает поляризацию в людях, чтобы божественная драма человеческого проявления, каждое волокно которого соткано из духа и материи, стала возможной. Индуистские Пураны раскрывают это значение более четко. Согласно Шива Пуране, на определенном этапе космогенеза после установления Троицы Брахма, творец физической вселенной, создал время и пространство, а также определенных садака Пуруши, архангелов, для выполнения божественного повеления. Но это не привело к умножению мира, поэтому он разделил себя на двоих – мужчину и женщину, от союза которых появился Свайбхумы Ману, самосозданный Пуруша, и Сатурупа, царица великой души Ману, чей союз породил все человечество. Это повествование очень похоже на то, как Ева была создана из ребра Адама и, объединившись с ним, дала начало всему человечеству. На этой стадии дуальности Адам и Ева, Свайбхуму, Ману и Сатурупа представляются близнецами, символизирующими двух человеческих существ, несущими в руках арфу и булаву. Арфа ассоциируется с лебедем, в облике которого Зевс встретил Леду, или Ваквираж, который был частью дифференцированного Брахмы, а булава – символ мужской власти Пуруша, другой Брахма-Вирадж. Близнецы – это дифференцирование в единстве. Двойственность дифференцированной природы единства была описана в строфах дзен таким образом. Отец и мать плетут паутину, верхний конец которой связан с духом, светом единой тьмы и низшим до его темного конца материи. И эта паутина вселенная, соткана из двух субстанций, объединенных в одну, которая называется Свабхават. Она расширяется, когда на нее попадает дыхание огня, и сжимается, когда ее касается дыхание матери. Великое дыхание включает в себя дыхание огня, исходящую энергию, мужской принцип – Брахма-Вирадж, булаву, и дыхание матери, уходящую энергию, женский принцип Ваквир. Считается, что небесный лебедь является причиной проявления. Это действительно описание дифференциации двойственности в единстве. Полярность – главная отличительная черта близнецов. На санскрите близнецы известны как Митхуна. Этимологически слово Митхуна означает «объединяющаяся пара». Созвездие близнецов символизирует мужчину и женщину. В некоторых священных писаниях говорится, что близнецы представляют собой пару человеческих существ, несущих арфу и булаву, символизирующие мужской и женский принципы творения. Из этого ясно, что двойственная природа близнецов была очень хорошо известна древним провидцам. Во Вселенной существует единство. Это единство есть единая жизнь, пронизывающая все, но это единство диаскура, проявленное Вселенной, выражается как полярность между духом и материей, Кастором и Палуксом, арфа и булавы, мужчиной и женщиной, Пурушу и Пракрити, представленные близнецами Митхуна. Близнецы символизируют творческую активность божественного потенциала.
но они включают в себя амбивалентность между восхождением к духовным высотам и нисхождением в материальные глубины. Таким образом, поле их деятельности безгранично. У восходящего близнеца могут быть самые возвышенные видения, но он может предаваться самым грубым формам деятельности. Конфликтность и нестабильность – важные характеристики близнецов. Удовлетворенность, умиротворенность, стабильность и спокойствие не свойственны асценденту близнецов. Что бы ни происходило с близнецами, они будут испытывать беспокойство и тосковать по чему-то несуществующему. Их сердце где-то далеко, оно всегда будет преследовать мираж и вызывать нестабильность. Либо слава прошлого, либо обещание будущего захватят его воображение. Не обязательно всегда пребывать в царстве ощущений, тем не менее, они всегда будут разрываться между противоречивыми привязанностями и идеологиями, противоречивыми требованиями, воспоминаниями и стремлениями. Жизнь может быть для них не слишком насыщенной, и они могут долгое время находить проявление какого-либо интереса к жизни очень скучным, что заставит других почувствовать, что их эмоции непостоянны и что они не способны на искреннюю дружбу. Можно обнаружить, что они используют даже духовные средства для достижения материальных целей или наоборот. Таких людей очень привлекает духовное целительство и тантрические практики. Как актеры, близнецы могут превзойти других, особенно в исполнении ролей Гамлета, Харишчандры или Арджуны, где им приходится играть роль отдельного человека, разрывающегося между конфликтами. Как студент-историк, они будут иметь глубокое представление о деталях социальных революций. Как психолог они будут специализироваться на социальной напряженности. А как врачи они будут экспертами в области психиатрии. Близнецы восходящего типа эгоцентричны, но иногда эту черту характера можно обратить себе на пользу ради роста своей души. Близнецов также называли Яма и Юга. Бог смерти Яма был учителем Шветакету, которого он посвятил в тайны жизни и смерти. Смерть неизвестна, безгранична. Она является концом всех физических страданий, прекращением всех мирских привязанностей и ведет к отречению. Когда Шветакету обратился за духовным руководством к Яме, повелителю смерти, он, очевидно, выбрал лучшего проводника для этой задачи. Точно так же непостижимая жизнь близнецов – это лучший из доступных им способов духовного роста. До тех пор, пока им не откроется смысл жизни, близнецы будут продолжать противостоять смерти в ее многообразных проявлениях. Но как только тайна будет раскрыта, Яма выполнит свою миссию. Поэтому близнецы часто находятся на подъеме в состоянии интенсивного созерцания и задумчивости над жизнью, испытывая желание найти в ней смысл. У таких людей могут возникать депрессии, суицидальные наклонности, жажда больших удовольствий, больше волнений и переживаний, но все это будет связано с открытием смысла и цели в жизни. Это часто создает осложнения, несовместимость и неправильное приспособление, приводящее к психологическим заболеваниям. Но такие события происходят неспроста. Близнецы должны научиться мистерии тайны жизни и смерти. Близнецы очень активны на субъективном плане. Эта особенность была известна древним провидцам, когда они называли близнецов югой. Продолжительность – это не полный перевод слова «юга», но оно раскрывает еще одну грань этого знака. Продолжительность – это то, во время чего раскрываются многие аспекты жизни, но сама продолжительность остается незатронутой. В жизни восходящего близнеца могут разворачиваться различные жизненные измерения, выражающие различные аспекты жизни, но сам индивидуум будет оставаться невозмутимым, как будто ничего важного не произошло. На его лице может и не отразиться много удивительных переживаний, но в психике человека останутся глубокие впечатления. История жизни такого человека написана скорее на субъективном плане, чем на объективном. Считается, что близнецы обладают силой ночью, но возбуждение от окружающего мира дремлет в течение ночи, в то время как психика в это время жизненно активна. Также считается, что близнецы становятся слепыми в полдень, в период, когда жизненные неурядицы или битва на Курукшетре достигает наивысшего расцвета. Именно по этой причине близнецы более активны в сфере мыслей и чувств, чем в сфере объективных физических действий. Несмотря на такой духовный и психический потенциал, близнецы в первую очередь материальный знак. Действительно, есть основания полагать, что их относят к вайшам, торговому классу. Это связано с игорными домами, местами увеселений, танцевальными и музыкальными залами, чувственными удовольствиями, а также женщинами, музыкой и поэзией. Поэтому, как правило, близнецы думают о духовных высотах, но предаются физическим и чувственным удовольствиям, а иногда все происходит наоборот.
Проблемы и подводные камни восходящих близнецов выявляются при рассмотрении взаимоотношений между различными планетами, которые на них влияют. Меркурий и Юпитер очень могущественны для восходящих близнецов. Их благотворные лучи направлены на интеграцию поляризации личности близнецов, которые в противном случае с большой вероятностью будут предаваться физическим и чувственным удовольствиям. Недовольство может быть устранено, а спокойствие достигнуто, когда легко возбудимый, как Меркурий, ум объединяется с юпитерианской мудростью. Диоскур и Кастор и Палукс были помещены на небеса Зевсом, Юпитером. Юпитер, будучи хозяином 7-го дома, который характеризует психологический аналог индивидуума, и 10-го дома материальных ценностей, оказывает огромное влияние на личность. А Меркурий в качестве восходящего владыки является также хозяином 4-го дома, влияя на психическую нестабильность. Потребность в этике, паравидии и религии, которыми управляет Юпитер, действительно очень велика для близнецов, потому что Венера, владыка 12-го дома, и Луна, владыка 2-го дома, мирские планеты, пробуждающие слишком много чувственных желаний, мирских амбиций и склонностей к любви, которые, вероятно, развращают человека, делая его ленивым, неэффективным, уклончивым и склонным к гедонизму. Повелитель Солнца 3-го дома и Марс 6-го и 11-х домов указывает на то, что смелая инициатива индивидуума в близнецах была бы весьма полезна для его эволюции и устранения препятствий на пути роста и процветания его души, созданных ленью и эгоизмом. Настоящее обострение способностей близнецов происходит в результате упорного труда и личной инициативы. В противном случае мужское начало может впасть в спячку, и эволюционные силы могут ослабнуть. Сатурн, владыка 8-го и 9-х домов, тесно связан с санчитой, накопленной кармой, а также с прарабдхой, действующей кармы. Сатурн представляет собой кармические ограничения. Грехи прошлого очень часто посещают восходящего близнеца и усложняют его жизнь. Успех никогда не дается ему легко. Для достижения впечатляющих высот такой индивидуум должен обладать особыми комбинациями, иначе его жизнь прошла бы как заурядная, поскольку в близнецах нет планет ни в экзальтации, ни в ослаблении. Подводя итог, можно сказать, что близнецы – это прежде всего знак полярности, по-разному приводящий к амбивалентности. У этого человека могут быть сильные побуждения, острый, как арфа, язык и суровое лицо, как булава. Близнецы дипломатичны и обманчивы, как Меркурий, по своей природе любящие легкость. Близнецы общительны и посредственны, но артистичны. Они приятные собеседники, но нуждаются в поддержке и наставлении для достижения своих реальных целей. Они полны конфликтов, как правило, обладают узким кругозором, но у них есть потенциал подняться либо на большие духовные, либо на материальные высоты.